А всячески пытаются закрыть рот тем людям, которые говорят сегодня о проблемах в Украине. И мы вынуждены сегодня говорить это не в Украине, а здесь, для того, чтобы как можно больше людей услышало о тех проблемах, которые есть которые касаются лично нас, людей, которые живут с вирусом иммунодефицита. Проблему, что никого не устраивает ситуация с обеспечением количеством и качеством тех препаратов, которые обеспечиваются за государственные деньги в рамках государственных национальных программ. Потому что те злоупотребления, системы охраны здоровья, которые сложились за последние, скажем, 18 лет независимости нашей страны, они действительно ужасают. Конечно, можно говорить, что мы молодая страна, у нас только 18 лет независимости. И я помню, в прошлом году посол в Украине, Соединенных Штатов Америки говорит, ну успокойтесь, но вы же такие молодые, у вас только 18 лет независимости. Когда 18 лет независимости было э, в Соединенных Штатах Америки, то один из э, министров вызвал другого министра на дуэль и просто-напросто убил. Конечно, э, ну, Всеукраинская сеть людей, живущих в Свич, была пионером в регионе, э, пионером среди неправительственных организаций людей, живущих в Свич. Мы э, первые в регионе начали реализовывать такие программы, как приверженность э, по... Э, приверженность приема антиретровирусной терапии, такие программы как уход и поддержка за вич-позитивными людьми в терминальной, в терминальной стадии, социальные услуги, психосоциальное сопровождение вич-позитивных людей в Украине пошли первые программы в регионе, и мы свой опыт с удовольствием передавали в страны нашего региона и в Среднюю Азию, и в Россию. Особенно то, что мы получили особую награду в сфере ухода и поддержки. В тюрьме. В тюрьме. В сфере ухода и поддержки, которая реализуется в рамках проекта, который финансирует сеть. Так что отчасти это важно. Да, для нас это очень э, знаменательный момент для клуба «Светанок». И э, в этот момент хотелось бы сказать много слов признательности, потому что, когда мы получали награду, первое, что приш, э, приходило на ум, это больш, э, благодарность украинской сети людей, живущих здесь, потому что без нее э, клуба «Светанок» бы просто не было. И, действительно, это награда не только клуба «Светанок», а всех лишь людей в Украине. Я считаю, что люди в заключении имеют право на жизнь и на все средства защиты от, этих, от тех эпидемий, которые сегодня существуют в мире. Они имеют право на диагностику, лечение, уход и поддержку. Имеют право на жизнь, квалифицированную медицинскую помощь. И должны быть защищены. Они имеют право, потому что они люди. в этом году, потому что наконец-таки есть акцент на Восточной Европе. Большое очень внимание уделяется Украине и странам СНГ. И для, для нас это очень важно, это принципиально, потому что наконец-таки проблеме вич спида в Украине и в странах Восточной Европы и Азии уделено внимание. Обидно было приезжать на конференцию и слушать о каком-то позитивном опыте африканских стран и I was feeling about the Global Village, well, It is always wonderful to come to, to when you actually see what other people are doing on the ground, like in the Ukraine, and you see that they are actually doing real work with real people that saves real lives, you know? and when you see that, and you see lots of countries doing that, and you think, yeah, here are people with heart and soul, right, working in very different circumstances. So it actually gives you energy for the work that you do to carry it. Ukraine is a unique country in Eastern Europe, стран among the countries of Eastern Europe and Central Asia. Why? Because its national answer, national program, is led by the sector, not

So I'm very honored. You are champion. Yeah. <laughs> Say yeah. And for you. Say thank you very much. I feel very thank honored you very much. to receive this medal out of uh -huh. from thank you, thank you very much. You are <laughs> Thank you. Thank you so much. Yeah? Okay. Поэтому okay. мы okay. So, Призываем лидеров наших стран взять противодействие эпидемии ВИЧ под свой личный контроль, признав эпидемию ВИЧ угрозой национальной безопасности. That's why we, Именно сейчас мы призываем мировое сообщество

наша задача, задача людей, живущих с ВИЧ, определить новое будущее, в котором не будет места коррупции, стигме и дискриминации, двойной стигме, не будет всего того, что мешает нам жить.